Последняя песня в трилогии «Знай, прощай», она называется «Вишневый цвет». Так называются эти прекрасные деревья с розовыми и белыми цветами. И каждую весну, когда я бываю в Азии, будь то Япония, Южная Корея или Китай, я была поражена этими прекрасными вишневыми цветами. Деревья, ну, по крайней мере, многочисленные аллеи и парки, иногда у нас будет впечатление, что везде бело-розовое. И прогулка по одной из розово-белых аллей не может быть описана. Это красиво, не передать словами. Это как будто, как Шангри-Ла, рай на земле. Мы на самом деле посадили вишневое дерево в нашем саду в Норвегии, просто чтобы иметь крошечное ощущение Азии. Но это определенно не то же самое. Тем не менее, каждую весну, когда я вижу розовые цветы в нашем саду, это напоминает мне с другой стороны мира, где миллионы таких деревьев. А потом я очень хочу вернуться